Установка одного из самых известных в городе А точно его? установщиков. Точно его в документах есть. Вот здесь стоит автолиз. Вот так вот был запихан. Качественно установлен. Ну, две планочки, да, качественно. В принципе. Не, ну должно же быть там, по его словам, что где-то вообще в багажнике замуровано. Ну, Ну, установка примерно такая же, как и везде. Стандартно. Причем по всей машине это бумажная, а здесь комбинированная. Какая была, такую и делали. То есть здесь вот шла обычная, а здесь почему-то тряпочная.